Решение принято. Спасибо. Слово предоставляется Киевским комитетом Юрию Петровне для предоставления постоянной комиссии по вопросам промышленности, транспорта и связи внутренней энергетической технологий, окружающих в природной среде развития среднего малого бизнеса бытового торгового обслуживания. Пожалуйста. Добрый день. Хочу, чтобы программы реализации функционального ГИЭС, грандового проекта модернизации тяговой дистанции Далее Петропавловский мостом открылся для транзитного движения в Колорадо Кто дал? Какие вопросы? odluka da će za komunalnu vlasnicu krajeva поскольку подобного объекта в поселке нет. И жители вынуждены возить детей из 6000 поселка детей в старую часть города. Объект обладает всеми коммуникациями, мощностями, тем, чтобы там реализовать в полной мере детский, детское дошкольное учреждение. Вы многие знаете о том, что 31-я школа является самой переполненной школой. Это практически единственная школа, которая сегодня работает в две смены. Еще начиная с 2014 -го года администрация э, в прошлой каденции э, занималась тем, чтобы э, найти понимание собственникам детского сада в части э, обмена этого помещения на то помещение, которое мы приняли с вами выше. То есть вопрос передачи коммунального э, помещения, уже коммунального помещения, которое мы уже оформили, по Остаповичной 4, предполагает собой обмен, э, фактический обмен здания детского сада на Ивановке на это помещение. Причем предварительная оценка двух помещений говорит о том, что помещение по Остаповичной 4 э, стоит значительно выше. Так вот, вот, мы несколько лет занимались тем, чтобы этот объект именно стал коммунальной собственностью. Речь сейчас идет о том, что фактически детский сад в поселке Ивановка для города становится помещением фактически ну, бесплатно. Более того, мы на разнице в, в стоимости этих помещений еще и выигрываем. Исходя из статистики, которые мы собрали по поселку Ивановка, более 480 детей сегодня нуждаются э, в этом объекте. Я четко изложил позицию, что э, если мы перенесем этот вопрос на более поздний период, а мы с вами его э, проговаривали не единожды и уже не первый месяц, вы этот вопрос знаете. Неоднократно э, представители. Ваши фракции выезжали на место, изучали состояние конструктива, давали заключение. Мы с вами проговаривали этот вопрос э, не один раз. В связи с этим я вас прошу поддержать этот вопрос, поскольку э, была проведена огромнейшая работа по э, нахождению общего языка собственника, по привлечению средств, по разработке программы, тем, чтобы профинансировать реконструкцию этого детского сада, и мы сегодня не обсуждаем сколько средств мы потратим на реконструкцию этого объекта. Поэтому я прошу вас не политизировать этот вопрос, не привязывать его к, к фамилиям и именам. Речь идет о людях и о детях, которые проживают в этом поселке. Мы должны вложиться в сроки с тем, чтобы начать реализовывать этот объект уже в этом году. Спасибо, прошу поддержать. Андрей Александрович, группа Южных кромотор считает, что 23 тысячи долларов за те которые стоят на Ивановке. большая сумма. Можно найти массу причин. Вопрос. Этот э, вопрос Бондаренко Владимир Владимира изучает уже на протяжении трех месяцев. Если мы вопрос довели до решения сессии, выделив деньги на планы бюджетной комиссии, и вы с этим были все согласны, и сегодня начинаете демонстрировать характер, то кроме как протеста с вашей стороны, Назвать или демаршем, я э, по-другому не могу трактовать вашу позицию. Исполнительный комитет, который с нами в этом вопросе работал очень долго, мы не единожды выезжали с членами исполнительного комитета. Мы присутствовали там с представителями СМИ, мы приезжали сюда с экспертами э, институтов. Более того, заключение, э, которое давалось по состоянию конструктива. Опять же, э, близкая к вам структура, к новокраматорскому наш завод. Поэтому, э, коллеги, я прошу поддержать этот вопрос. Вы о чем вы говорите? Вы меня слышите? Я вы слышу. о сумме, которую запросили за эти руины. у на Ивана за поддержать его приобретение. Спасибо. Андрей Александрович, если вы занимались этим вопросом несколько лет, то один месяц роли не сыграет. И садить в этом году в любом случае в эксплуатацию не сдадите. Он будет дан на следующий год. А дело в том, что этот вопрос попал сегодня... Владимир Григорьевич, а каким образом попал этот вопрос вам? Как он попал? А как он попал? не отдали. Он документы только сегодня увидел по этому садику, по их тюрьме. даже не если вы хотели провести детальное разбирательство по Владимиру Григорьевичу, не про вопрос, а как было принято решение... В пятницу на прошлой неделе комиссия должна была состояться повторно, с тем, чтобы детально еще раз рассмотреть этот вопрос. Владимир Григорьевич отметил, отменил это заседание. В связи с этим, я считаю, а? ваше а? выступление сегодня... того здания и другого это равносильно что поменять хорошую трехкомнатную квартиру на какую то гараж вот это сегодня нам предлагают. обменять какое-то помещение которое <coughs> неизвестно где находится и на помещение которое находится на территории города можете проехать и посмотреть никто не политизирует просто обидно <coughs> что то что сегодня там стоит и начинать его реконструировать вкладывать большие деньги я говорил, может, нужно сегодня подумать, может, его и нужно купить, но сегодня нужно подумать, может, там построить новый красивый современный детский садик. А то, что там сегодня существует, это действительно разруха, это кушери, это там никому не нужно, без окон, без дверей, здание на стяжках находится. А здание находится на стяжках, это уже все должны понимать, что это не хорошее здание, дальнейшая его Это только может быть военное до каких-то, ну как вам сказать, технических до определенного срока. И никто здесь не хочет заполитизировать, никто не хочет давать дело на сферизу, и сделать экспертизу стадии на наделике. Потому что по тоже сегодня идут разногласия. Здесь до э, депутата обращался народный, что нужно садить, давал обращение. Я тоже давал обращение, ходили с людьми, собирали, собрали 421 подпись. Все можете проверить телефоны, адреса, если никто этого не скрывает. Сегодня начинают разговор идти с там всего лишь будет ходить 18 человек, если писатель, что он тоже на беденьке не нужен, а там нужен, а там 500 человек и так дальше. Мы просим еще неделю разобраться до скану. посмотреть что это дело, что заключение и все это. Потому что еще потом нужно посмотреть, насколько этот вопрос заполитизирован. Я вам просто приведу один пример. На сегодняшний день Территория этого здания садика 520 квадратных метров. Заложено на его реконструкцию 17 миллионов. Возьмите, разделите 17 миллионов на пустая достроя 1200 квадратных метров, на 700 квадратных метров детского садика. Получается 1 квадратный метр 25 тысяч гривен выйдет нам реконструкция этого детского садика. В городе Днепропетровске квартира на набережной стоит 12 400 гривен в идеальном состоянии с стеклянными полами, со всем все Да давайте сравним. 25 тысяч и 124. Откройте интернет и посмотрите, сколько стоит в Киеве квадратный метр жилья, с коммуникациями подведенными, тут все продается. И вот это, когда начинаешь считать и смотреть, 25 и 12, ты думаешь. Нахрен его строить, да? А зачем его реконструировать? Может, могут построить. Насколько мы со специалистами института советовались, и сегодня говорят, что приблизительно садик построить нужно будет пределах 7-8 миллионов рублей. 47 тысяч сегодня институт дает ориентировочную стоимость 45-47 тысяч гривен одного ребенка. Вот вы можете 150 детей, если построить детский садик, грубо говоря, на 50 тысяч расчетом одного ребенка, то получится 7,5 миллионов Плюс там кровати и так дальше будет ну, 8-9 миллионов. Вот я что вам хотел прокомментировать. А то, что вы на у нас вам решать. А то, что мы всегда говорим, где-то кто-то ворует, где-то кто-то владеет вот, чьи-то вопросы. Я вам рассказал, задали вопрос. Три месяца. Извините меня, я узнал, экспертизу можно сделать а будет до 5 дней этого здания. Заказать. Если она нужна была бы, ее можно было уже сделать и сюда не выносить на сессию. А решить, <как> как месяца назад Вопрос в чем? Вопрос в том, что мы не садим в этом году садим, при любом раскладе. Я здесь полностью согласен. Но если мы не подадимся с этим, получим э, сначала сначала спецфинансирование в этом году, в следующем году не факт, что он попадет на факт, что он попадет в областной Вот чего я боюсь, понимаете? То есть на сегодняшний момент, если мы подготовим и решение, по подготовим быстро такой этап, ну может принять решение сегодня, что нам нужна только земля, давайте строить заново. Но это надо было принимать да, чуть раньше. Так, так. Сегодня мы должны уже принять решение, чтобы мы попали в финансирование в областной. Нет, потом не факт, что мы это получим, и вы вынуждены будете Надеюсь, в общем, давайте да, я заканчиваю. Последняя реплика. Коллеги, на округа выделено по 500 тысяч. Я прошу с ними те мероприятия, которые я ранее подавал, 500 тысяч на округ снять и э, пустить на приобретение данного объекта. Снять детская площадка с э, ремонта дорог с тем, чтобы э, я за счет денег на округ я думаю, для вас это будет э, тоже аргументом. Мы купили таким образом объект. Все остальные свои проекты я прошу снять с округа. Спасибо. Сложно ли вы провести процедуру сейчас? Нет. Я снимаю мероприятие, я для всех. Все понимают, что так, э, таким образом я снимаю все финансирование остальных мероприятий, которым мы еще не приступили. Часть вашего финансирования уже выделена? Ну, тогда мы прошу откорректировать сейчас с решением, следующее выясняю на этой сессии. На этой сессии, тем, чтобы поймите, я э, понимаю, о чем вы все говорите. Нам необходимо э, подвести документы, необходимо иметь землю, необходимо оформить э, купли-продажу. Это еще минимум 2-3 недели. Необходимо начать проектировать, необходимо получить технические условия на подключение. Объекта не будет. Мы с вами за 20 с лишним лет ничего, еще ничего не построим. В городе мы ничего не построим. Поэтому я прекрасно понимаю процедуру нового строительства, о чем говорит Владимир Григорьевич. Я э, отдаю себе отчет, сколько это будет стоить, и речь идет о бюджетных деньгах и о тендерных процедурах. Это будет стоить 7 миллионов или 17. Я не, не могу говорить, все будет зависеть от того технического задания, которое выпишет управление образования после того, как оно будет в собственности громады. До этих пор ни к проектированию, ни к работе, связанной с реализацией этого объекта, мы приступить не можем. Спасибо. муниципальную коммунальную Так, коллеги, вопрос есть. Вопрос номер 14. То есть трактовки, которая сейчас есть. Вопрос о выделении средств в Я Уже прошел вопрос. Да? 14 вопрос. Нет, бюджетный вопрос прошел. 14 вопрос. Внимание, ставлю на голосование. Есть одинаковые, как и надельник, так и на банов. poštovani. Dobrodošli u diplomski kampus. U ovo i vlasti, administracija